приключений, баловства и милых глупостей с отчаянной любовью, и бесконечного дурного шутовства, и смелых игр с гневную душою. Пора пресечь бесчисленный поток колючих шуточек, насмешек и издевок, и наглость юную запрятать под замок, учиться жить по правилам святым, перевязать узлом семи веревок по полустертвым меловым границам, учиться жить и голосом серьезным, не своим, вещать каким-то незнакомым лицам. По полустертым меловым границам вещать каким-то незнакомым лицам, сменить потертый на коленке джинс на параллели выглаженных стрелок, футболку с Че на длительный круиз по островам доходных важных сделок, и волосам, излюбленным ветрами, найти замену, так сказать, в лице, найти замену пробора Гладкова, а вечера с кострами налегке пустить по свету в белом письмеце, без адреса обратного, и может, когда седины осветлят висок, никто нам в этом не поможет. В серьезного ты превратиться сможешь с пожатием стареющей руки, а как же чудо, баловство и шалость, кто залезал в любимое окно, неужто в памяти и следа не осталось? Неужто это было так давно? Но без того тоскливость пребывания на этой небалующей земле упрятать в четкость строчек понимания на этом жутком, угрюмом на лице. Приемных дней и в строгий кабинет закрыть, запрятать и забыть про душу. Нет-нет, увольте, как-то неохота мне с собой мне проводить такой обмен. Листы осенние на листике блокнота, на неизменность радость перемен. Мне глупости невинные дороже и восхищение от рождения дней. Ничто мне это заменить не сможет и не исправит, видимо, меня. Для всех на свете нет страны дороже, и для меня, наверное, никогда.